нет никакого ты, есть только я. То, что ты называешь собой, своим сознанием, есть поток моего внимания через твою личность. Вопросы складываются в твоем уме, но это я даю им силу прозвучать. Моя малая часть спрашивает, и большая часть отвечает. Твое сознание есть форма моего присутствия в твоем человеческом теле. Поэтому успокойся и оставь свои поиски. Ты искал Бога, но Бог сам нашел тебя. То, что ты всегда знал, как себя самого, на самом деле всегда было мной. Я — твоя суть, очищенная от мыслей и чувств. В этом объяснение тайны твоей субъективной реальности. Не ищи меня более ни на звездах, ни на горных вершинах, ни в глубинах атомов, ни в тайниках своей души, потому что я, как солнце в ясный полдень, я сияю в тебе, как ты сам. Не смотри на землю, смотри вверх. Разве можно не заметить солнце на небе? Хочешь быть со мной? Созерцай себя. Для меня нет различия между тобой и цветком. Твое тело — горшок с землей, в который я помещаю росток, твою личность. Корни пусть укрепятся, пусть вырастут стебель чувств и листья мыслей, пусть нальется бутон сознания, пусть он раскроется и порадует меня своими совершенными формами и запахом. Прилетят мои пчелы и соберут нектар. И пусть семена разлетятся вокруг, размножая мою весть, разнося мою радость. Цель и смысл жизни человека — расцвести. Взлетев и прикоснувшись ко мне, теперь твори для меня дорогу вниз. Пусть твое сознание правит телом и тем, что вокруг. Пусть сознание направит мысли, войдет в чувства и тело, станет поступками. Твоими глазами я осматриваю свое тело природы и навожу в нем порядок. Твоими руками. Ты — мой орган действия, а я — твое внимание и вдохновение. Когда русло проложено, и я растекаюсь повсюду, подобно реке, текущей вверх во время океанского прилива, все в природе озаряется жизнью, моей сокровенной сутью, и это называется вселенской любовью. Счастье есть осознанное соединение со мной и самоотверженное служение мне. Дети природы не имеют нужды ни в чем. Я забочусь о них. Ты — один из многих моих детей.